Добрый день, рада вас приветствовать на своем канале, где я рассказываю об интересных детских книгах. Сегодня покажу вам книжечку от издательского дома Мещерякова. Единственное, что книжка старенькая. Я думаю, что в продаже ее найти сейчас практически нереально, но она настолько простая и интересна, что мне хочется вам показать, и я думаю, ее несложно будет повторить. Итак, давайте начинать. Я вам покажу всю книжечку, потому что, она действительно очень простенькая, но она занимала всех моих детей. То есть у меня 3 детей с очень разными характерами. И когда какая-то книжка и игрушка нравится всем детям, для меня это показатель, что эта игрушка, или книжка, соответственно, понравится многим. Итак, совершенно незамысловатый. Какой странный звук? Кто это так громко храпит? Вы можете, конечно, похрапеть еще замечательно, я уж тут не буду. Где это может быть? Точно, в дупле. И открываем дупло. Наверное, за занавеской. Может быть, в шкафу. И чем вы нагнетаете, чем больше вы нагнетаете такую атмосферу, тем больше потом ребенок хохочет. Похоже, что в коробке. Может быть, под газетой. Ага! И тут маленький муравьишка, наверное, спит. Собственно говоря, все. И вот это постепенное открывание, я не знаю, чем оно гипнотизирует моих детей. Но у меня вот сейчас дочке 3 годика. Просто в активном у нас использовании эта книжка. Мы можем туда, назад. И вот по кругу мы искать, кто же там у нас спрятался. Мне кажется, идея замечательная. То есть вы можете спрятать подо что-то. Не обязательно такую же делать книжечку, просто открывающую друг за другом странички, причем, согласитесь, такие странички сделать совершенно несложно. Вот, что-то где-то искать, сначала вот за занавеской, потом в шкафу, потом можно еще больше сделать, и в конце ребенок находит что-то интересное, например, какого-то мультяшного персонажа, можно повырезать из альбома, взять там журнал Лунтика, к примеру, сюда поставить Лунтика, приклеить сюда. Кстати, я про Лунтика коробочку делала, сортир, вот здесь ссылочку оставлю. То есть можно сюда приклеить Лунтика, и ищут они там пчеленка, допустим. Мне кажется, интересно, поэтому захотелось вам показать. На этом все. Читайте с детьми хорошие книги. Иногда делайте книги. До свидания и до новых встреч.